Здесь образуется крайне редко, но очень мощный, называют его ветер смерти, сармат. Больше 200 км в час. В общем, у этого ветра сила, и говорят, что... Ну, Никита говорит, он попадал пару раз. Машина почти переворачивается, да? Да. Но вот в этом месте, просто если он начинается, то все. Да, то есть тебя стаскивают со льда, то есть грузовики кладутся, ложатся на бок абсолютно спокойно. То есть тебя просто тащит по льду боком. Что бы ты ни делал, ты начинаешь ехать наискосок, самолеты садятся на посадку, даже боком. У тебя с машиной то же самое И происходит. тебя просто, а если человек будет, просто сдует, да? Тебя просто унесет. 60 метров в секунду.